Это Украина. Вот. Димир, дадите эти все листочки по окончанию 5 наших, э, наших авторов будут нарождены, нарождены утешительными призами. Понятно, да? Первый наш конкурс будет называться конкурс юный художник. Для этого мне нужно 10, 10 желающих. Телефон я попросил я не на складу. Каждый выбирайте небольшой островочек. Конечно, конечно. параллельно сдавать свои рисунки детям. деткам

Сердце. Это Ты, наверное, показала то, как ты любишь свою страну, да? М -м, как красиво! Кто тебя научил так красиво рисовать? Я сейчас его Очень тяжело определить победителя, потому что действительно вы все молодцы. Рисунки просто шикарные. Каждый из вас передал свою любовь, свою теплоту, свой э, внутренний мир, э, радость э, и ожидание как бы, мира в нашей стране. Правильно? Поэтому все заслуживают призов. Призы. Подходим, подходим по одному. А теперь сюда, сюда, что хочется. Творка. Наверное, я не знаю, нажимай. Может оказаться. Так, вот. А как вы назовете свои игрушки? Эм, мои, мою игрушку назову я Аня. А, а мою я знаю Винни. Алиса. Хорошо. Я, я, я ее получила за честное рисование на асфальте. Фонтерс. Что ты там нарисовала? Я нарисовала... Такой бы большой круг и там все все гербы Украины все вот это вот что что касается Украины я ее очень люблю это моя родина и я на ней родилась и здесь моя семья и я не знаю даже как передать ее любовь мою любовь к ней поэтому меня зовут Меня зовут Алина, мне а, 9 лет. Да. У меня не сильно красиво нарисовано, я просто ради удовольствия. Я нарисовала природу, потому что красота Украины в природе. Моя ты умничка. Красиво, молодец. Стойте возле своих рисуночков. Спасибо. Умничка. Что ты нарисовала? А -а -а -а. Там, и я нарисовала флаг Украины.

Спасибо тебе. <связать> а что, что? Все, как выиграла. впечатление? Рассказывайте, девчонки, быстренько. Я две выиграла. И две шоколадки. У меня тоже две шоколадки. У меня а тоже две шоколадки. А это а у тебя клон какой-то? Снеговик. Так, ребята, кто писал у нас стихотворение? Сегодня нашим військовослужбовцями вместе с Северодонецка був проведены захід Його Дітям були запропоновані конкурси на мольбертах, це були конкурси юних художників, та на асфальті. Люди з задоволенням відкликались на нашу акцію. Ще ми їм запропонували на обличчях малювати сердечки та плаги України. Участь приймали всі дорослі, діти. Всі залишилися дуже задоволеними і дякували нам за свято. Малюнки були дуже цікавими, мирними, яскравими, побажаннями миру, та щоб наші солдати поверталися додому життя. посвященное освобождению города Северодонецка. Просим всех пройти в большой зал.